Размотал удочку со сверхчувствительной снасти. Поводок 0,04. Основная леса 0,14. Сейчас только что поймал ласкирика грамм на 200. Три лунки у меня, одна средняя для подкормки. Но благо здесь течение туда-сюда меняется. А ветер, конечно, очень сильный. Вот. О, задул ветер. О! 6 февраля 2021 года, район Бугра, Хатомля, заход вот только через камни. Заходик. Вот там доску постелили рыбачки. Ну, зашли. Позвоню супруге. Доехали нормально, зашли нормально. Время без 28. Выставил палатку. Товарищ еще не прикармливал палатку, пока выставлял. Где сидят? Район Хатомля, Бугор, возле хвойного леса. Зашли мы через камни. Лед сантиметров 22-25. Сейчас подкормлю и укроплю палаточку. Ветер сильный. Время 9 часов. Поймал 3 ласкирика. Грамм по 120. Поймал в основном на крючок. Глубина 7 метров. Сижу в палатке, но ветер дует. Но на мормышку пока вот чуть-чуть подергивание есть, на игру вообще не берет. И на стоячку не клюет. На удочку, вот удочка у меня кивок. Стоял один кивок, поставил поплавок. Ну все. Шо, Володя, взял? Ну давай. Ага. Здесь мало народу. Мало. Потому что заход плохой. Вон там возле базы отдыха, по-видимому, есть заход. Под тем берегом одна палатка стоит. Время без 5 минут 11. О, первая поклевка на новую удочку. Но не взяло. Не взяло. Так 6 рыбин и осталось. И у Володи 6, и у меня 6. Я сел в палатке, ветер гуляет, блин. Будь здоров. Тут заход плохой, меньше народу. На березках вообще мало народу, видно, там вообще плохой заход. А на Коста-Браво там полно народу. Ну, то есть бывшая водокачка. Там народу много. Наверное, там заход все-таки сделали на лед. Ну, очень много народу. Палатки стоят. Ну, поклевка была на новую удочку. Крючковую я поставил. И что-то толку пока мало. Ну, может, еще подойдет. Может, буду надеяться. Ладно. Будем продолжать дальше. Размотал удочку со сверхчувствительной снасти. Вот, посмотрите.
поводок 0,04, основная леса 0,14. Сейчас только что поймал ласкирика грамм на 200. Ну, это леса 0,14, она не совсем лес, она мононит. Ну, ловится, видите? А на эту вот тут у меня, ну, плохо видно 0,12 и 0,12 и леска 0,16 основная. Перестала клевать вообще. Перестала клевать. Все крючки. Мормышку я удалил, потому что, ну, не берет на мормышку. 3 лунки у меня, одна средняя для подкормки. Но благо здесь течение туда-сюда меняется. А ветер, конечно, очень сильный, очень сильный. Ну, терпимо. Вот сейчас со спины ветер дует. Удачно я палатку расставил, потому что я спиной придерживаю палатку. Вот тут. Так что такие дела. Вот. О, задул ветер. Время 12:30. Выставил я 3 удочки посередине с вот этот. Он, блин, как называется, забыл. Мормышка и по бокам крючок. О, на мормышку. Эха, и не поклевку прозевал. На мормышку была поклевка. Короче говоря, на мормышку только что поймал плотвину. На крючке нифига не клюет. А на мормышку плотвину поймал. И опять поклевка, но прозевал. Пока репортаж делал. Поймал 12 рябинок. Из них 3 плотвинки. 2 густерки, остановки. Вот они. О. Ну, в принципе, по прогнозу клев паршивый. Вообще никакой. Показано по интернету. Ну, это совпало. Это совпало с данными. Вот сейчас у нас половина первого, а поклевок нет. Вот только что прозевал на мормышку. Уже меняю удочки. Меняю разные. Вот тут на мормышку у меня 0,08 поводочек и 0,16 основная леска. Тоже поклевки есть, но о, что-то на крючок наклонило. Но дуже медленно. Может быть, что-то и подошло. Ну, очень нежные поклевки. Очень нежные. Ветер дует очень сильный. Мороз на улице. Ветер сдувает снег возле палатки. Надул. Сугробы я вот с той стороны присыпал палатки. Но это китайская палатка. Она почти не держит. Вот она вот поднимает. И проходит воздух сюда, но она не держит. Ни дождь не держит, ни снег не держит, ни ветер. Ну, короче говоря, фигня, а не палатка. О! Опа! Что-то тяну. Сейчас, ребята, я вам покажу, потому что
пришлось камеру бросить на колени. О! О! Вот она, вот она, вот она. Сейчас я вам покажу. Вот она, плотвичку поймал. Ох, она крутится. Ой, молодец. Ой, молодец. Хорошая плотвина. 13-я рыбина оказалась плотвина. 8 минут второго. Смотрите, какой ветрёнок. Палатку трясет во все стороны. Только что поймала кружка. Володе дал крючок. 4 номер. У него оторвала рыбину крючок. С собой не взял крючок. Вот, наклоняет. Все, палатку наклоняет. Ничего нельзя. Невозможно. Ну, одного окушка я вытащил. После того крючок остался. Где-то тут. На 15 рыбин. Клев паршивый, как и предполагалось. Как и предполагалось, что клев никакой. С утра вроде поклевки леща были, потом плотва. Теперь вот окушок попался, поставил 3 удочки. Средняя на мормышку, 2 крайних на крючок. Ну, не клюет, не клюет. А ветер только так, для потери. Возле ушей. Ну, ветер офигенный. Вроде и растяжкой поставил на палатку. Ну, палатка у меня простецкая, это китайского производства. Ну, фигня, не палатка. От ветра вроде и защищает. Теплее, конечно, чем на улице. Но вот она меня наклонила. Я тут вот. И голова, и все, держу головой палатку, вот руками, все. Ну, понятно. Половина второго дня. Видите, что делает? Для потери все. Такой звук, что не дай бог. Ветер офигенный. Вот. Палатку трепает это. Ну, я поймал, вот. Кто-то поймал. Ну, сколько? Ну, килограмма 2 поймал. Кило 2 поймал. Может, чуть больше. Может, чуть больше. Ну, поклевки редкие. Ветер очень сильный. Очень сильный ветер. Вот это вот. Это кошмар. Ага. Нет. Не подсек. Хотя выкладка была, но не подсек. А выкладка была. О! Это тянул, ну, небольшой. А ну. О, зацепилась, блин. Вытащил плотину. Вот. И удочку зацепил другую. Ну ладно, хоть так. 10 минут третьего, решили до 3. Ветер офигенный, уже люди собираются.
Из двух удочек одна осталась. На двух крючках мормышка осталась в этом, в густерке крупной, а крючок в рукаве. Осталась одна удочка на ходу. Крючок в рукаве. Дома вытащил.